Мы с вами переживаем абсолютно небывалое время. Никогда на троне не сидел уголовник, преступник, садист, который с удовольствием наблюдает за смертью. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Он был мошенником в Петербурге, я его помню. Путин, стяжатель номер один, привел свою команду стяжателей к власти, и ничего не ставят в расчет. У них в глазах полтинники. Ничего ни мне, ни моим близким родственникам не принадлежит. Люди превратились в монстров. И свобода при Путине, она, похоже, движется к абсолюту. Все убито от корень. Это предел. Это Ходорковский лайф. Меня зовут Ренат Давлетгильдеев. Я рад приветствовать всех зрителей нашего замечательного канала. Вас так много. Спасибо каждому из вас за подписки и за лайки. Я надеюсь, что этот разговор получит и подписки, и лайки. С нами сегодня будет этим вечером будничного дня Юрий Мамин, кинорежиссер, композитор, сценарист. Не знаю, как правильно еще вас представлять. Юрий Борисович, здравствуйте. Человек с большой буквы. Я бы еще хотел вас представить как автор проекта «Дом культуры» Юрия Мамина. Я ссылочку оставлю в описании к этой передаче. Мы об этом тоже обязательно поговорим. Но перед тем, как перейдем к разговору, в том числе об этом, прошу зрителей подписаться, в том числе и на канал нашего сегодняшнего собеседника. Это очень важно. Спасибо большое, что вы нашли время. Спасибо, что вы предложили им это. Я хочу начать с ниточки от вашего фильма к сегодняшнему контексту. Мне очень нравится ваша работа «Праздник Нептуна». Уверен, как Нептуна, правильно, наверное, да, делать ударение, как уверен нашим многим зрителям. И вы знаете, когда я наблюдаю за российским контекстом и за новостями, которые поступают из России, я часто вспоминаю этот фильм и привожу его в пример. Вот почему. Я зрителям расскажу коротко, может быть, кто-то не смотрел эту ленту. Там дело в том, что это вообще одна из важных перестроечных лент, одна из первых перестроечных лент, которая заложила традицию перестроечного нового кино. Там сюжет фильма заключается вкратце в следующем. 1 января жители поселка Малые Пятки, это Псковская область, проводят праздник Нептуна. Каждый год руководство отчитывается об этом празднике Нептуна наверх, приводит красивые цифры, что вот мы провели этот праздник физкультурно-оздоровительный. А на самом деле ничего не происходит. Это такая потемкинская деревня Ипшик. И я это использую в качестве такого афоризма для того, чтобы описывать те новости, которые часто из России поступают. Вот, например, 2 дня подряд мы наблюдали обращение Владимира Путина, который рассказывал про праздник Нептуна, про ракету «Орешник» и так далее. Да, и вот российская аудитория это благодарно слушала, кивала и соглашалась с теми небылицами, которые Владимир Путин, собственно, на всю страну транслировал. А вот каждый раз я задаюсь вопросом, а что первично и почему вот случилось это соглашательство? Желание обмануть или желание быть обманутыми? Кто вот виноват в том, что вся российская реальность – это такой праздник Нептуна немножко? Ну, дело в том, что Россия – это страна показухи. Это было всегда, не случайно возникло понятие «потемкинская деревня». Причем показуха была по отношению прежде всего к своим вождям. Потемкин устроил деревню для того, чтобы обмануть Екатерину. Ее провозили по ним, а вместо этих изб были построены фанерные декорации. Ну так, со стороны все смотрелось хорошо. То же самое происходило и в советское время. Вы знаете, когда Брежнева ожидали в Баку, это был там такой, вообще говоря, праздник устроен. Туда собрали все, что могли с Союза. Цветы, там, я не знаю, радио, толпы людей, костюмы, что-то такое было несусветное. Когда он уехал, все это было брошено на улице, говорили, что подбирали. Вообще был такой абсолютно поток грязи какой-то, или, я не знаю, мусора. Вот так вот все кончалось, любое мероприятие. Оно было показушным. И что греха таить? Я сам был свидетелем, как, предположим, и стоит очередь за каким-то иностранным шитьем или, я не знаю, одеждой в гостином дворе. И кто-то снимает из иностранцев, и выбегает какая-то тетка из этой очереди и кричит: что ты позоришь нашу страну, хочешь, вообще говоря, показать всем эту клевету на советский строй и тому подобное. Это было очень тогда распространено, такая ложная гордость. И то же самое происходит в празднике Нептуна, ведь туда приезжают делегация шведских моржей, и из-за этого вся деревня вынуждена идти под воду, под лед рискуя жизнью, чтобы не уронить честь и достоинство. Но самое удивительное, что эта сатирическая комедия вызывала поток патриотизма
воодушевляло людей. Они говорили, вот какой у нас народ сильный. Вот он ничего не побоялся, ему хоть бы что. Шведы уехали, остановитесь, кричит там один из организаторов праздника. Да хрен с ними, со шведами, гуляй, ребята. Этого уже не остановишь, говорит третий. И это очень нравилось зрителям. И это действительно был первый фильм критический, первая сатира перестройки. Она была показана на пятом съезде, революционном съезде кинематографистов, который сменил начальство Михалкова, Бондарчука. И было признано, что это новое кино начинается. С тех пор я снимал без всякой цензуры и несколько фильмов подряд снял в нашей стране. А эти аллюзии с Александром Невским, на что вы намекали? Потому что ведь при Сталине Александра Невского искусственно достали из небытия истории, попытавшись сделать из него вот этого нового героя, что ли, да, вот такого какого-то нового идеала. И насколько я понимаю, Эйзенштейну очень тяжело давались съемки этого фильма. Параллели, они же не в моей голове действительно, да, случились между вашим фильмом и Александром Невским. Ну, надо сказать, что Александра Невского не только Сталин доставал. Была гигантская, я помню с детства, гробница серебряная Александра Невского, которая стояла в Эрмитаже. Огромная. Нет, он же был вместе с Серафимом Саровским. Это были такие герои исторические. Но вокруг них абсолютное вранье. Потом выяснилось, что Невский был нукер татаро-монгольского хана и отчитывался перед Ордой и был их наместником, получил от них, вообще говоря, знак руководителя, знак вождя. Но что касается этого фильма «Александр Невский», это был фильм о подвигах русского народа. И если вы помните, в празднике Нептуна или Нептуна, как называли его в деревне Малые Пятки, там говорится о многих, там идут пародии на многие фильмы о героизме российского русского народа. Это и коммунизм, когда валят деревья, когда знаменитые кадры с Урбанским, он валил деревья для того, чтобы отправить паровоз с продуктами в голодающий российский город коммунистов. Это был Чапаев, когда они над картой, думая, как устроить этот праздник в Малых Пятках, лежат над картой, как Чапаев с Петькой, и поют. Там звучит «Черный ворон» в исполнении Камбуровой, по-моему, или какой-то нашей певицы. Вот, так что это все были пародии на фильмы о героизме советском. Когда-то их воспринимали с воодушевлением, со слезами на глазах, а здесь люди освобождались от своей этой обманки и плакали счастливыми слезами от того, что наконец им дали возможность посмеяться над этим и освободиться от всех этих ложных символов и обманок. А вот без этого ложного искусственного героизма никак не получается. То есть человеку обязательно нужно показать какого-то такого безусловного героя, чтобы объяснить, что пустой холодильник, недостатка героизма в жизни, недостатка удовлетворенности, что ли, от этой жизни. Вот эта героизация в культуре, она что заменяет, как вам кажется? А вы знаете, люди воспринимают произведения культуры, совсем не соотнося их с жизнью обычно. Вот сатира дает возможности. Мои фильмы пользовались успехом, я думаю, потому, я мгновенно стал известным, потому что люди видели, что это правда, которую они видят в жизни ежедневно. Но эта правда приносит им большие неприятности. Они к ней привыкли, стремясь не замечать ее или страдая от нее. А вот когда они видят это с экрана, она становится увеличенная, у них точка зрения на себя и на те обстоятельства, в которых они живут, оказывается смешной очень. Это приводит к смеху, смех узнавания, смех повышения, вообще говоря, возможности взглянуть на себя со стороны. Вот это очень ценно. Это дает только сатира. И в сталинское время такого кино не было. Ну и в советское такого кино, в общем-то, почти не было. Люди не могли особенно смеяться над тем, что происходило в обществе. Если такие фильмы появлялись, там «33», например, Данелии, то сразу же появлялась статья главного идеолога Суслова в центральной газете «Человек не оттуда, не отсюда», фильм Рязанова. Фильм Рязанова «Человек не оттуда». Или «33», да. Вот эти фильмы, «33», когда у человека оказался 33-й зуб, его играл Леонов, и он очень похож на Хрущева. Это тоже, вообще говоря, очень сильно осуждалось. Но это были редкие фильмы. Вообще говоря, ведь как мои учителя Рязанов, Данелия и Гайдай, как они боролись с цензурой, как им с трудом выпускали возможность вообще показать этот фильм на экраны. Но люди воспринимали с экрана и вообще в искусстве все гораздо сильнее, чем в жизни. У них не хватает воображения, чтобы сравнить свою жизнь с тем, что происходит там. Поэтому в этом есть успех мексиканских сериалов. Когда люди с удовольствием смотрят мексиканские сериалы и рассуждают о них
как это было раньше, когда они смотрели их. И забывая о своих родственниках, о соседях, тех в грош не ставят. А вот зато события, связанные с персонажем мексиканского сериала, это близко к сердцу принимается. Они плачут, они за них переживают, пересказывают и так далее. Это свойство зрителей. Вот Вообще. перестроечное кино, которое во многом сатирическое кино, оно, на ваш взгляд, много сделало для формирования в людях какого-то ощущения свободы, права, что ли, на свободу? Я не знаю особенно сатирического кино перестроечного периода. Я был почти единственный. Мне пытались кто-то подражать, но не всегда получалось. Дело в том, что делать комедию – это не выбор жанра. Это, как выяснилось, как я про себя уже понял, это свойство одаренности человека, которое дается ему от рождения. Ведь у Рязанова, у Данелли училось много режиссеров. Но только я один стал комедиографом продолжать их традиции, их путь. Они тоже, я думаю, нашли сами себя. Это такое, что приходит, предположим, как слух абсолютно или что-нибудь в этом роде. Таких перестроечных фильмов особенно было немного. Что касается моих сатирических фильмов, да, они влияли. Я должен сказать, что я встречался после сеансов последних, люди оставались, это было заранее оговорено, они приходили на последний сеанс, будь то там «Фонтан», или «Праздник Нептуна», или «Бакенбарды», и в кинотеатре после закрытия, после окончания сеанса, они оставались и в течение часа или даже больше разговаривали со мной. Начинали говорить о фильмах, спрашивали вопросы по поводу артистов и съемок, а потом переходили на свою жизнь. Обсуждали ее будущее, проблемы. И я с удивлением, с радостью видел, что в зале возникает гражданское общество. Люди, которые думают о будущем, о том, как можно устроить Россию, о том, как можно исправить недостатки, несправедливость, как можно ее оздоровить. Этого не произошло, к сожалению, но надежды были. У меня они были очень большими. Я был тогда романтиком, и я действительно думал, что мое искусство, мое кино помогает этому. Но оно осталось в памяти. Вот в чем, по-моему. Вот даже вы вспоминаете праздник Нептуна, хотя вы человек более молодого поколения. Много людей с того времени, моих ровесников, которые тоже это помнят и вспоминают. Но, к сожалению, это искусство не действует так прямо на изменение общества. Оно действует тогда, когда оно возникает как общий процесс. Телевидение этому подчиняется, кино, литература. Это такая некая пропаганда, которая повышает уровень человеческой культуры. Ну а сегодняшняя пропаганда в России, она его понижает и свела его до уровня плинтуса, если не ниже. Ну, если говорить про даже мои личные воспоминания о вашем творчестве, я могу сказать, что ну, за свое поколение могу сказать, для моего поколения «Окно в Париж» это вообще культовый фильм. И вот, например, недавно появился такой очень популярный в Телеграме и в Инстаграме паблик, называется «А что по ТВ?», и там вырезаются фрагменты телевизионных передач или фильмов культовых, которые повлияли на наше поколение 30-летних, и там регулярно выкладываются вырезки из «Окна в Париж». Смотри! Искривляешь. Ты чего это? Искривляешь пространстве. Не понял. Искривляешь пространстве, балда. Нифига себе. Ух ты. Чего ты стоишь? Давай сюда! Ну как? Ничего не напоминает? Так это же... Верно! Вы в Париже, дорогой товарищ! С чем вас и поздравляю! Со своей колокольни могу сказать, что уж «Окно в Париж» точно является культовым. Не знаю, не буду говорить за праздник Нептуна, но тем не менее вот про «Окно в Париж» могу сказать со стопроцентной уверенностью, представляя тех людей, которых я представляю в силу возраста. Мы коротко упомянули Эльдара Рязанова. Насколько я понимаю, он ваш мастер вообще был, да? И поправьте, если я сейчас ошибаюсь. Да, он не только был мой мастер, он сказал, что он гордится тем, что я его ученик, когда увидел, кстати, праздник Нептуна. Смотрел его в малом зале один, сполз с кресла и сказал: «Юра, я такого идиотизма, переходящего в героизм, не видел. Я горжусь, что вы мой ученик». Этому были свидетели мои московские два друга, то есть муж и жена, которых я привел туда, они сидели на первом ряду, Рязанов на последнем. Он хотел раньше уйти, он сказал: «Юра, у вас сколько фильм идет?» Я говорю: «Ну, час примерно». Он говорит: «Ну, ой, мне некогда, я 10 минут посмотрю и уйду». Я был расстроен, конечно, говорю: «Ну, что делать, уходите». Сел он на последнем ряду рядом с выходной дверью, начался сеанс, он никуда не ушел.
и стал хохотать так, что, вообще говоря, стены тряслись, сполз потом на пол со стула, потому что он в какой-то момент встал, и слезы текли у него, он вытирал их, сказал: да, Юра, это спасибо. Это будет картина великая, сказал он. Но он, правда, про фонтан тоже сказал. Дело в том, что моя следующая картина «Фонтан», он была победителем Одесского фестиваля «Золотой дюк», а он был председатель жюри. И он тоже сказал мне: Юра, это картина, которая будет иметь большую судьбу. И она действительно получила 20 главных призов на международных фестивалях. Когда сегодня современные российские кинематографисты пытаются переснимать шедевры Эльдара Рязанова, что вы чувствуете? Отвращение. Нельзя делать этого. Дело в том, что там, понимаете, когда нам говорят, или учение Станиславского, что в каждом произведении есть идея и сверхзадача, и даже сверхсверхзадача. Так вот, сверхзадача, ради чего это делается? Если ради сверхзадачи гуманистического человека, обуреваемого заботами о народе и о будущем, об обществе, которое, то есть улучшает нравы, она связана с тем, что он получает отклик из зала, и он отвечает на вопросы современности. Что людям необходимо, какие ответы они ставят. То большинство конформистов, они же сверхзадача – получить зрителя. Фильм популярный, автор популярный. Людям будет очень любопытно посмотреть, что сделали с современными артистами, сыграть этот сюжет. Не говоря о том, что эти люди, которые делают ремейки, они полагают, что сюжет значит гораздо больше, чем автор. Вот они его повторяют, думая, что принесет успех. И действительно, из любопытства на первые сеансы люди собираются. Но потом все сходит на нет, остается чувство стыда. Причем это делалось еще при Рязанове, предположим. И я тогда говорил ему: как, Эльдар Рысчанович, как вы это воспринимаете? Вам заплатили хоть сколько? Да, заплатили. Но ощущение пакостное, он говорит. Да, я говорю, я вас понимаю, я бы запрещал на вашем месте это делать. В современном российском кинематографе есть место для комедии, но совершенно, ну такой комедии на самом деле довольно пошлой, довольно поверхностной, и совершенно нет места для сатиры, а уж для фантасмагории, в которой у мастера точно вообще никакого места не осталось. Это все примета времени. Почему этот жанр вообще исчез, как будто бы из пространства кинематографа? Это отсутствие культуры населения. Выяснилось, что человек, не обогащенный культурой, ну, достаточно простой, примитивно мыслящий, он понимает комедию и юмор на очень низком уровне. Удар по заднице, торт в морду, пуки различные, какие-нибудь матерные словечки и тому подобное. Это ему смешно. Вот праздник Нептуна был смешон тогда. Мне очень приятно, что вы, молодой человек, относительно, вы восприняли эту картину и отмечаете и пародию на Александра Невского, а ведь она была под музыку Прокофьева. Но если человек не знает фильм «Александр Невский», не знает музыку Прокофьева, то ему не будет это смешно. А зритель сползал с кресел в тот момент, когда это показывали, потому что все знали прекрасно фильм «Александр Невский». Это как пародия. Им казалось это необычайно смешным. Это запас памяти и культуры. Вот и если этого нет, тогда не происходит. Поэтому сегодня и комедии стали односложными. Поэтому они так упластились. Нет культуры, нет восприятия, приходится смешить такими низкими методами. Поэтому народная комедия и была низким жанром когда-то. Она постепенно была поднята такими гениями, как Мольер, Шекспир, и потом уже современные писатели. Существует французский юмор, английский юмор, но это совсем не торт в морду и не удар по заднице. Вот так я объясняю это. Вы знаете, можно сколько угодно критиковать Советский Союз, который я совершенно не помню в силу возраста, но многие мои более старшие товарищи говорят мне следующее. Несмотря на все претензии к советскому государству как к строю, тем не менее, в любом случае, упор этого советского государства был сделан на интеллигенцию. Ну, это настоящий, не декларируемый, а настоящий упор. Да? Держалось советское государство на интеллигенции и на неком торжестве, что ли, интеллигенция. Сегодня как раз Владимиру Путину интеллигенция мешает больше всего, и у него как бы эстетические разногласия с этим пластом. Очевидно, что у Владимира Путина упор на гопничество, а не на интеллигенцию. Вот это вот, да, как бы некий итог этого выбора, да, то есть это такой поворот от интеллигента к гопнику случился в России, как будто бы. Ну, сравните. В советское время было известно, травили, ну я не буду говорить про сталинского, после смерти Сталина, хрущевская оттепель. Ну и что же, там травят Пастернака за то, что он получил Нобелевскую премию за роман «Доктор Живаго». Причем вся Россия откликается, и возмущенные отклики общественности, рабочих заводов. Я не читал, но я против, я возмущен. Это было характерно.
Умер от сердечной недостаточности Пастернак, разбитый абсолютно. Потом был посажен Бродский, по тем же Иосиф Бродский. Он сидел в лагере в Карельской республике. И это было нормально. Но мы их можем сосчитать, этих людей, которым закрывали. Я ведь был я был театральный режиссер. И помню, что каждую неделю у меня были худсоветы. Я боролся с цензурой. Мне закрывали все самое интересное. А потом, когда я работал на студии Ленфильм ассистентом, на моих глазах получали инфаркты, инсульты мои мастера, режиссеры-постановщики в группах, в которых я сотрудничал. Их убивала эта цензура, мелочная и тому подобное. Но она не была такой жестокой. И интеллигенция всегда была против этой цензуры, против партийного диктата. И все это понимали. Мы понимали, что вокруг вранье. Понимал и народ, и ТРовцы, и все так далее. Когда они смотрели по телевидению какие-то лозунги, которые висели на домах или эти самые съезды, они воспринимали это как некую данность. Все эти партийные собрания выпить, посидеть, а потом все-таки выпить и отвести душу. Ровно как и демонстрации. Но в путинское время произошло следующее. Их вообще стали уничтожать. Режиссеров сажают за какой-то спектакль, который кому-то показался антивоенным или недостаточно патриотичным. Такого никогда не было. Сегодня ее уничтожили, интеллигенцию. Оставили только людей-конформистов, которые облизывают власть, которые ей льстят. Ну и тогда культуры не стало. Вот почему советская культура, конечно, сделала очень многого. Никогда не было такой высоты театра, который возник в конце 50-х годов и в 60-е. Это были какие имена? Товстоногов, Фрос, Марк Захаров, Юрий Любимов. Нет, после этого такой режиссуры уже не было. И нет. Но и кино, как оно поднялось, какие были имена, Тарковский возник, Панфилов, в общем, много, да эти комедиографы тоже, равных которым сегодня не может быть. Это все-таки была та интеллигенция, которая впитывала в себя остатки богатств дореволюционной культуры. Ведь в России тогда относились с пиететом к писателям XIX века, к революционной культуре, к поэзии, которая была возрождена. Очень большое внимание. Ну, простите, целый стадион поэт мог собрать. А как знаменитые кадры из фильма «Мне 20 лет», заставы Ильича Хуциева, которые сумели снять документальные кадры в Политехническом институте в Москве, где выступали поэты тогда ведущие поэты. Это были властители дум. Вот сейчас этого нет совсем, об этом даже говорить не приходится, потому что культура, благодаря пропаганде низкой, очень понизилась. И даже люди, которые ее ведут, на наших глазах превратились в монстров, они деградировали. Вы упомянули Анатолия Фроса, я тут же вспомнил про его сына Дмитрия Крымова и подумал о том, что даже последние великие театральные режиссеры и представители таких величайших театральных династий, они сегодня вынуждены творить за пределами России. Тот же Дмитрий Крымов ставит в Соединенных Штатах, ставит в странах Балтии, ставит в Германии, по всему миру собирает залы, и действительно залы самой разной публики, и русскоговорящие, и не русскоговорящие, но собирает. И великий театр продолжается не на территории России. Может ли культура, российская культура, продолжиться за пределами вот этой 1/6 части суши? Но я должен сказать, русская культура произвела на мировую такое же впечатление, как, предположим, античность. Ее никак не сбросить. Ведь надо сказать, что русская культура XIX века, она возникла с появлением Пушкина, потому что он изменил русский язык. Она развивалась, и она дала миру такое количество художников, писателей, композиторов, живописцев. Но самое главное – это писатели, потому что они создают произведения, формирующие мировоззрение, характер, натуру человека. Литература – это искусство, которое создает модели жизни. И читая с юных лет литературу, человек не обязан переживать их в своей жизни. Личная жизнь дает совершенно немного поводов для мудрости. Ну, что человек может совершить? Ошибка в женитьбе, в выборе партнера. Связался не с той компанией, попал в тюрьму, послужил в армии. На все это уходят многие годы, и человек потом вспоминает, сколько он сделал ошибок, и он так и не смог построить свою жизнь из-за того, что они оказались роковыми. А когда он читает и совершает эти ошибки, переживает вместе с героями произведений, то он мудреет. У него рано складывается личность, и он гораздо более защищен от всех этих невзгод. Но почему, например, юные Пушкин и Лермонтов были властителями дум, хотя
хотя были по возрасту еще несовершеннолетними людьми, а их читали пожилые люди, зрелые мужи, и восхищались ими, потому что они очень много читали в детстве. У них был такой багаж знаний. Вот он был пережитый вместе с героями. Но не хватало, конечно, личного опыта, который потом, да, им очень быстро они осваивали и стали мудрейшими людьми эпохи. Лермонтов погиб в 26 лет, Пушкин 37 лет. Они были мудрецами, философами. Поэтому я вам должен сказать, русская литература отличается от мировой тем, что она впервые дает образы персонажей, не стремящихся к богатству. Они не делают карьеру, герои русских произведений, ни Толстого, ни Тургенева, ни Чехова, ни Гончарова. Ну, Гончарова, да, есть обыкновенная история, да, там как раз показательный момент карьериста. На самом деле они думают о том, как быть полезным человечеству, своей стране, обществу. Как быть полезным, куда вложить силы. Они изнывают от того, что им не дают действовать, от безделия и так далее. Вот это вот отсутствие стремления к богатству, к вольготной жизни роскошной, которая характерна для западной литературы. Ведь сравните, герои там Золя, Бальзака – это карьеристы, они стремятся к власти, иногда через женщин и так далее. Они становятся успешными, делают карьеру, все. Если говорить о Диккенсе, то там идет речь о примирении богачей, которые должны смягчить свои сердца и признать, что бедные люди, они могут быть еще более благородными. Но в России совсем другая штука. Он говорит, герои мучаются проблемами жизни, человечности, философскими. И вот это очень повлияло на литературу западную и американскую. Они поэтому многие писатели великие, знаменитые называют своими учителями Толстого, Достоевского, Чехова. Это не случайно. Так что русская культура была, она закончилась в путинское время, то есть возник перерыв, но та, которая уже сделана, как античная, она всегда будет в мире. А те, кто подхватит ее, те будут ее продолжать. Это лучшая традиция. Ну и Крымов относится к этому. Ну и Конечно. многие представители великой русской культуры сегодня, к сожалению, находятся за границей, да, там великий русский писатель, я действительно считаю величайшим русским современным писателем Сорокин живет в Германии, ну и мы можем продолжать этот список сколь угодно долго, мы можем там любить творчество Сорокина, не любить творчество Сорокина, но тем не менее складывается часто ощущение, что он в том числе описал во многом ту реальность, в которой мы сегодня существуем, с идолопоклонничеством перед Востоком. И, условно говоря, да, многие же, кстати, вот мы упомянули Александра Невского, многие тоже вспоминали и личность Александра Невского, когда описывали визиты Владимира Путина за, значит, ярлыком на княжение в условный Китай. Да? Разве это не те же самые параллели, которые были тогда? И разве это не тот же самый нарратив, который описал Владимир Сорокин в своем романе «Сахарный Кремль»? И удивительно, насколько правительство и могут иногда писатели выступать. Я хочу задать, знаете, какой вопрос? Вот многие мои товарищи, которые работают в журналистике, в культуре, я сам недолгое время работал в культуре, в Петербурге тоже. И они говорят, вот мы остались, потому что, в принципе, можно даже в условиях ограниченной свободы создавать что-то великое, искать какие-то новые языки формы, искать какие-то новые каналы коммуникации с аудиторией. Часто приводят мне в пример там, не знаю, тот же советский кинематограф или иранский кинематограф, который в условиях диктатуры создает шедевры, и фильмы получают призы на международных кинофестивалях. Вот мне немножко не нравится вот подобное объяснение, потому что я вот почему-то не хочу личность, творческую личность погружать в условия несвободы для того, чтобы эта личность что-то создавала великое. Вот этот тезис, ощущение несвободы для создания шедевра, как вам кажется, он лжив или имеет право на существование? Нет, он не только имеет право, это движущая сила искусства во многом бывает. Но понимаете ли, дело в том, что несвобода, она не бывает абсолютно. Вот при Путине она, похоже, движется к абсолюту, несвобода. Но человек не может написать даже пост, его за это посадят. Он боится произнести мысль где-нибудь. Ну, это предел несвободы, о котором рассказывали тогда когда-то просто писатели, пытающиеся написать будущий мир, ну, как бы тот ужасный мир, который ожидает человечество, там типа Орвелла. Но Путин создал его. Он переплюнул в России, и его команда переплюнули даже самые неприятные прогнозы Орвелла. Но советский строй обладал возможностью, у него была стена цензуры. И я вам должен сказать, что мои известные мне, мои учителя, они бились об нее.
Все время они пытались защитить. Какое количество все произведения уродовались. Публика не знает, какое количество замечательных эпизодов, слов, текстов были вырезаны из любимых фильмов. Мы знаем это, потому что общались с их авторами. Они нам рассказывали, мы ужасались, будучи студентами. Я вам должен сказать, все-таки возникала мускулатура. И они добивались, они боролись с цензурой и с властью, с партийной. И очень многое удавалось им отстоять. Поэтому эти фильмы сохранились и являются, вообще говоря, примерами высокого искусства, на которое можно равняться. Но когда полностью прекращается, то есть, понимаете, есть цель. А заметьте, что многие из выдающихся режиссеров прошлого советского времени, в том числе и Рязанов, и Данелия, постепенно в свободное, в перестроечное время стали делать менее успешные фильмы, потому что не было того сопротивления, против которого возникают мускулы. Знаете, у меня возникает желание. Сатирик – это человек, который начинает бороться как волк. Он ищет слабых, не только слабых животных, он пытается исправить болезни общества. Он санитар. Санитар общества, как волк бывает санитаром леса. Без него вообще олени начинают жиреть и гибнуть. И вот это вот необходимо, но в определенной мере. Не случайно в несвободные времена возникают басни Эзопа, Ля Фонтена, Крылова. Это, вообще говоря, пример мудрости человеческой. Ну а когда все убито настолько под корень, как в современной России, конечно, нельзя вообще говорить ни о какой свободной мысли и невозможности творчества. Поэтому ваши друзья, которые находятся там, они заблуждаются. Это самозаблуждение, потому что, вероятно, нет возможности либо выехать, либо понять что-то другое, либо у них ограниченные требования к себе и к тому, что они делают. Ну, человек ставит небольшую такую планочку, и она ему является ограничителем того, куда он пытается проникнуть. Весь мир ему не нужен, ему нужно здесь существовать. Ну, как бывает у актера, который работает в каком-нибудь театре и вообще ничего не знает ни о политике, ни о чем, только свою пьесу, которую он сегодня должен играть, и выучил этот текст. Мы затронули тему гуманизма русской литературы, да, ну, как чего-то пронизывающего русскую литературу, как такой сверхидеи русской литературы. Хочу поговорить о гуманизме русского человека. Вы знаете, вот в 89 году я готовил сюжет на нашу итоговую программу накануне, и по долгу службы посмотрел социологический опрос 89 года, тогда как раз в перестроечную эпоху появился такой жанр в Советском Союзе, как соцопрос. И тогда 47% советских респондентов на вопрос, чего вы боитесь больше всего, ответили войны. И понятно, что тогда была эпоха разоружений, великая эпоха разоружений, подписывались договоры о сокращении наступательных вооружений и так далее. Горбачев, Рейган, первая встреча в Вашингтоне в 1987 году. Фон ясен. Но мне не ясно одно, когда я одновременно с этим, вот я посмотрел этот соцопрос, потом я посмотрел эфиры российских пропагандистских каналов, и мне непонятно, как люди, у которых вроде как с точки зрения их воспитания, взросления, получения образования была память чудовищной трагедии Второй мировой, потом они своими глазами видели трагедию Афгана, потом своими глазами видели трагедию Чечни. Как эти люди, которые, скорее всего, в 1987 году отвечали на вопрос, чего боитесь больше всего войны, сегодня радостно улюлюкают и войну сделали главной идеей русского общества. В какой момент что-то сломалось? Почему война из главного страха превратилась в главную гордость? Ну, видите, действительно, многие такие острые события, как война, проявляют натуру человека. Это раз. Потом человек меняется. Это два. Третье. Вы знаете, существуют такие страсти, основополагающие в человеке, ну, как, например, стяжательство. Это свойство, от которого избавиться невозможно. Нельзя вылечить мздоимца, человека, который берет взяточника. Невозможно. То есть, как бы он ни клялся, это в нем заложено. Это болезнь такая. И если это было в нем, оно проявляется. А если деньги главное, тогда не главное ничего. Ни родственники, ни друзья. Вон как мать выгоняли на лестницу из своего дома, потому что невыгодно ее держать из-за денег, выгодно сдать ее в угол. Об этом писали газеты. Во время Чеченской войны воины российские продавали свое оружие врагу. Могли отдать солдат в рабство, отдельные офицеры. Об этом тоже писали. То есть, когда деньги главное, ничего не главное, продается все. И вот, когда Путин, стяжатель номер один, привел свою команду стяжателей к власти, и они стали
ставить во главу угла именно это, возможность обогащаться за счет огромной страны, а потом выяснилось и всего мира. И тогда они ничего не ставят в расчет, заметьте, ни население, которое им совершенно недорого, ни города, ни что, ни реки, ничего там, экологические катастрофы, огромное количество смертей и так далее, ничто на них не действует, потому что у них в глазах полтинники. Вот. Можно ли стать таким художником? Да, у этих людей, которые занялись пропагандой и которые когда-то были другими, у них, вероятно, это было очень важно. Это большой соблазн, особенно для советских людей, которые жили, в общем-то, в очень среднем достатке. Разница между партийными начальниками и людьми средними была небольшая, ну, может быть, в 4 раза. Сейчас она в 1000 раз. Но они были не привыкли к испытанию деньгами, многие, и они на них пошли. 90-е годы все, кто может, все, кто был половчее, пытались захватить и заработать все. Это такая атмосфера, которая захватила этих людей. Что они говорили вначале и потом, это сказалось их замес. Это то, что было в их натуре. Но человеку, который обладает принципами, категорическим императивом, то есть отделяет добро от зла и старается следовать им, таких людей немного, но и литература приучает к тому, чтобы быть таким. Вот она как раз и искусство может воспитать таких людей, если они с детства подвержены такому благородству. Ведь самые благородные люди как раз вспоминали с благодарностью своих учителей, которые их к этому приучали. А если этого нет, если примеры совершенно другие, и телевидение говорит об этом, и родственники, и среда уличная, тогда возникает совсем другая атмосфера, она приводит к деградации личности и общества в целом. Вот такое происходит в нашей стране, в бывшей в России. Еще про один феномен нашей современной России хочу поговорить. Стукачество, ну, такой старый новый феномен. Потому что мне лично казалось, что как будто бы Довлатов поставил точку в доносительстве как черте русского характера. И как-то мне всегда принцип «доносчику первый кнут» казался первоочередным. И некое очевидное общественное порицание доноса как жанра. А сегодня в стране мы видим эпидемию стукачества. И общественники, стукачи, самопровозглашенные какие-то лидеры общественного мнения, мы видим, получают должности, там, Екатерина Мизулина, условно говоря, тому пример. Вы даже в разговоре с Георгием Мариамоли в его фильме, который был посвящен годовщине 30-летию вашей работы «Окно в Париж», рассказывали, что на вас стучали едва ли не студенты, и это стало одной из причин, в ряде причин принятия вашего решения покинуть Россию. Вот этот донос как скрепа, в чем его феномен, на ваш взгляд? Ну, во-первых, Россия рабская страна, и причем на протяжении столетий. Говорят, что и гены передаются. Я думаю, что в большей степени атмосфера. Атмосфера, в которой живет семья, даже если она это не поддерживает, но страх. Страх, значит, могут ругать начальство всеми словами, ненавидеть его, но желать, мечтать сесть на его место. Поэтому я вам должен сказать, что вот эта вот атмосфера, которая призывает к тому, чтобы любить начальство. Знаете, вот когда ты живешь и не можешь, и с чем-то не согласен, самое легкое – полюбить свое начальство. Это есть, я не раз приводил такую пьесу Мрожика, такой польский драматург, на плоту, или в открытом море она называлась. Когда 3 человека оказались на плоту или в лодке, им нечего есть. И 2 решаются есть третьего. Он сначала сопротивляется, а потом вдруг приходит к нему идея. Он говорит: послушайте, я принял решение, я хочу быть съеденным. Я выполняю свой долг, я даю вам жизнь. Я надеюсь, что мой подвиг останется в будущем, в веках вашей памяти и так далее. Да, конечно, соглашаются они. Вот это вот позиция человека, который не в силах бороться с жестокой властью, решает ее полюбить. Полюбить значит быть ей верным. Значит, быть верным соратником ее, союзником. Доказать, что он ее поддерживает. А тогда надо доносить на людей, которые кажутся тебе, вообще говоря, не очень надежными. Эти доносы, мало того, ставят тебя в положение патриота, человека преданного, верного, надежного, и в то же время дают возможность получить карьеру. По этой причине люди вступали в партию в советское время. Потому что без этого нельзя было сделать карьеру. Эти условия диктуют им свое поведение. Но такое возникает в России. Доносчиков, наверное, всегда хватало, но были времена, когда их платилось огромное количество дураков, доносчиков. Во времена Пушкина это была власть Николая I, он об этом говорил. Дураков наплодил столько, что на наших правнуков хватит. Доносчики, дураки. То же самое происходит и сейчас, в эпоху Путина.
На вас же наверняка стучали, да? И студенты стучали, и коллеги стучали, наверное, и коллеги по А, кинематографическому да. цеху, да? Нет, коллеги, видите, я начал снимать в условиях перестройки. Ну, кто там мог стучать? И там не на что было стучать. Стучать стали тогда, когда возникла тирания, когда возник жесткий диктат, появились органы подавления в огромном количестве, когда люди видят, что за любую промашку, за их ошибку, которая невыгодна власти, которая враждебна власти, их осуждают, бьют, уничтожают и даже убивают иногда. Так что это страх, который заставляет... Людям тяжело жить в страхе, и они стремятся вот своей верностью, верноподданничеству. Я верю, я сам доношу, я сам вообще слежу за благополучием в стране, поэтому это не доносчик, это патриот, человек, который, как это были плакаты в советское время, враг не дремлет, это, не спи, или что-то в этом роде, будь бдителен. Вот они бдительны, должен вам сказать. Но что касается студентов, ну да, они были такие, которые закладывали, потому что им грозила тройка или двойка. Надо было как-то, вообще говоря, себя обезопасить. Куда они могли посоветоваться с родителями. Родителям это не понравилось. Они говорят, так надо же об этом сказать, наверное. Вот как сегодня совершают школьники. Как на учительницу жалуются. Или учительница на школьника и так далее. Всеобщее вообще такое фискальство. Это кошмар. Это свидетельство о полном нездоровье нации, полной потере каких-то человеческих принципов, понятия добра. Ну, когда приходят и говорят, одна какая-то депутатка, что ли, я не знаю, пришла на урок в школе и говорит, война – это наше будущее. Война – это прекрасно. Вот такие слова, я смотрю, у меня челюсть отпадает. Я не верю своим глазам. Сидят школьники, она им это вещает, такая благополучная дама, которая наворовала уже где-то уходит, она с такой прической, лаком поднятой. Ну вот приходят убийцы с военного фронта и начинают рассказывать уроки мужества, они проводят. Ну это для комедии хорошо. Другой вопрос, что над этим никто не будет сейчас в России смеяться, потому что они потеряли юмор. У них юмор очень низкого качества. И немножко перефразируя вас, а вообще больше людей или больше гадов сегодня? Люди, гады, жизнь. Очень трудно в этом разобраться. Тут нужны археологи. Людей, знаете, когда говорила Фаина Раневская, я так стара, что еще помню время, когда встречала порядочных людей. Это она говорила в советское время, сталинское время. Она тогда имела такие основания, хотя время с сегодняшним сравнить трудно. Нет, в ее время было очень тяжело. После смерти Сталина, пожалуй, стало некоторое оздоровление России. Мы с вами говорили о выдающихся режиссерах, писатели появились, поэты. Это было время отдыха, когда Россия как бы возрождается. Этот вздох ее очень оздоровляет. Но она живет, понимаете, по кругу. Короткие оттепели и длинные застои. А то, что сейчас пришло, это вообще нечто небывалое. Мы с вами переживаем абсолютно небывалое время. Никогда на троне не сидел уголовник, человек с уголовным сознанием. Преступник, лишенный эмпатии, садист, который с удовольствием наблюдает за смертью. И с удовольствием бы наблюдал, как его атомная бомба уничтожила какой-нибудь европейский или другой город, будь то Париж, Лондон или американский. Это человек, который оказался у власти по воле случая. По воле случая. Дело в том, что он был мошенником в Петербурге, я его помню, когда я был еще петербургским режиссером. И он мог пойти под суд, если бы не Собчак, его начальник, не попросил Гайдара закрыть этот процесс расследования. А тогда Путин растратил всю гуманитарную помощь, идущую от Запада, голодающему Петербургу. Он ее растрачивал, продавал в своих магазинах, как-то реализовал ее. Эти преступления обсуждались в депутатском корпусе, и было открыто на него дело заведено. Это дело закрыли. Потом прошли 90-е годы, которые он ругает, в которых он как раз сделал себе карьеру. И тут случилось так, что пьяный Ельцин назначил его своим преемником. А ведь преемником он мог назначить Немцова, благородного человека, который, вообще говоря, действительно содействовал бы прогрессу в России, движению ее в сторону демократии, в сторону культуры. И вот доказывается таким образом, насколько личность и случайность может влиять на историю. Не все в истории закономерно, и не всегда приходит Ленин, потому что его потребовала история. Нет,
Это некая случайность, которая приводит к катастрофическим последствиям. Я вместе с Володей Карамурзой продюсировал фильм про Бориса Ефимовича Немцова. Я был исполнительным продюсером, Володя Карамурза, собственно, автором сценария и ведущим этого фильма. И вот мы вместе ездили в Нижний Новгород, и мне Володя, который вместе с Немцовым много работал, был помощником, когда Немцов был депутатом, он мне очень много рассказывал про вот этот не случившийся шанс назначения Немцовым преемником. И, знаете, меня тогда поразило, что просто личная обида Ельцина, такая мальчишеская обида, не позволила этому случиться. Ну и, конечно, конфликт Немцова с олигархами, который, конечно, делал невозможным вот это назначение. Я часто вот так отматываю назад, думаю, какой бы была страна, если все-таки Борис Ефимович оказался на месте Владимира Путина. Но, к сожалению, это сослагательное наклонение, и мы уже никогда не узнаем, какой бы она оказалась. А страна бы могла принять Немцова в качестве своего лидера, как вам кажется? Это гопническое сознание имени Лиговского проспекта. Оно смогло бы существовать с интеллектуалом и физиком-атомщиком? А кто страну спрашивает? Российскую страну никто никогда не спрашивает. Ей назначают руководителя, царя, и он поклоняется ему. Я вам должен сказать, что даже при фантазиях романтиков, которые думают о России, прекрасной России будущего, что ее можно переделать легко, сделать коллективное руководство. Ну, предположим, Россия руководит Дума, коллектив избранных справедливо, на справедливых выборах избранных депутатов. Любой человек из народа спросит, ну хорошо, но они коллективно, ну кто там главный-то, там кто-то есть, ну там спикер. Ну вот есть такой вот. И вот они его будут принимать за царя, будут к нему обращаться. Это рабское сознание. Сознание того, что тебя должен быть кто-то один, царь-батюшка, руководить. Ну, в принципе, это имеет свои разумные корни. Действительно, часто бывает, что слабость демократии заключается в том, что коллектив не может между собой договориться. Не может. Люди могут бесконечно спорить и так далее. И оказывается, вверху победителем самый сильный, харизматичный, может быть, и не самый умный и так далее, самый активный. Хорошо в истории, когда им оказывается Наполеон, предположим, человек, обладающий помимо своих харизматических волевых данных еще и умом, прозорливостью и так далее. Но это бывает очень редко. Чаще всего приходят люди с огромным количеством недостатков, которые выдают за достоинство, и все это общество ими восхищается. А Немцова, конечно, приняли, не только приняли, но, конечно, это была бы гораздо более благополучная страна, там можно, я не знаю, к чему она бы пришла. Самая большая еще недостаток России – это ее огромные размеры, при которых Москва, например, не мог, ну как он мог бы изменить Москву? Она, по существу, этот насос, который качает все из России. Кровь выкачивает из всех регионов, потому что сама она не может прожить. Город сам себя не может прокормить. Это огромная страна внутри. Все остальные нищают за счет того, что она... Ну как, что он мог бы разделить? Перенести, отменить столицу, сделать равные города? Не знаю, хватило бы ли ему жизни. Мы можем гадать, но намерения его были благородны, и надо было бы за этим следить и посмотреть, что из этого произошло. Об этом может писать роман какой-нибудь Сорокин или Пелевин. Нам остается только это, почитать и подумать, могло быть и так, или не согласиться с этим. Предлагаю сделать такую своего рода рекламную паузу. Мы поговорили про упрощенный контент и про торжество упрощенного контента в современном, в том числе, медиамире. Так вот, нашим зрителям предлагаю подписаться на неупрощенный контент. Это программа Юрия Мамина «Дом культуры Юрия Мамина». Можно вбить в Ютубе в поиске «Дом культуры Юрия Мамина» и найти все. Там 91 выпуск. А 92-й вы обещали скоро выпустить, но я вот зашел на днях, и там вы исполняете транскрипцию Третьей симфонии Брамса, но пока что не 92-й выпуск. Когда будет традиционный формат, скажите мне? Вот только завтра, приступая к съемкам 92-го выпуска, у меня была болезнь глаз, и, несмотря на мои ожидания, она продлилась довольно долго. Я только сейчас могу читать тексты и писать их. Вот только начал, буквально несколько дней. До этого не мог, просто не видел. Я вынужден был слушать аудиокниги, литературу, потому что глазами не мог ее читать и не мог писать для себя эти самые выпуски. А я ведь их пишу вначале, я должен их составить. И хорошо, что вы вспомнили, спасибо вам, про Дом культуры. Вы знаете, дело в том, что я не ожидал. Я приехал в Соединенные Штаты, имея здесь многих знакомых продюсеров, независимых студий. Я рассчитывал, что я буду воплощать проекты, о которых была до ранее договоренность. Но тут нас 5 лет тому назад мы появились в Штатах с семьей, с моей женой. Дочь была уже здесь. Но тут пришел ковид, эпидемия, которая охватила мир и Америку.
но нельзя было говорить ни о каком кино. Театры закрывались, потому что не было публики. Нельзя было людям собираться, они друг друга бы заражали. И тогда что делать? Я придумал, что я буду делать из дому свою программу «Дом культуры». Я когда-то начал ее в Петербурге, она оказалась столь успешной, что мне не давали проходу. Я рассказывал о событиях недели, о людях, которые родились в этом, великие люди мира. И меня даже продавцы гастронома упрекали в том, что я слишком поздно ее веду. Меня поставили на 12 часов, на 24 часа, 0 часов. Ну, так начальство считало, что культура не очень интересна людям. Оказалось, что она интереснее, чем все остальное. И я здесь решил это возобновить. И когда мне стали писать с Украины, что они пропускают даже бомбежку, не убегают в бомбоубежище, из-за того, что так увлечены моей программой, стали просить, говорить об этом, что это глоток свежего воздуха, ни в коем случае не завершайте. Я понял, что мой долг завершить эту программу вне зависимости от моих других желаний. И я буду продолжать ее, пока не закончится календарь. Она идет по календарю. Вот у меня сейчас месяц ноябрь, потом я перехожу на декабрь по календарю. А дальше тех, кого я не успел запомнить, там еще 20 примерно имен. И я доведу до конца это и займусь следующими делами. Но закончу свою миссию, это долг перед людьми, которые стремятся к культуре и которым ее не хватает. То есть нашим зрителям могу пообещать, что будет 92-й выпуск в полноценном традиционном формате. Это И очень больше радостно. даже, больше Да, 100. коротко заговорили мы про музыку, упомянули Брамса. Вы композитор, как я вначале вас тоже представил, и кинорежиссером, и композитором. Ко многим своим картинам вы сами написали музыку или были соавтором музыки. Вы знаете, вот на Грэмми, который мы с вами оба смотрим, и бываем там иногда в эфирах, был недавно разговор с замечательным современным композитором Дмитрием Курлянским. Очень всем советую посмотреть нашим зрителям. И там и Вадим, и Дмитрий, они рассуждают об искусстве, о музыке, как о некой последней зоне сопротивления в России. И вот приводят эту зону звука, зону музыкального в пример того пространства, где все еще может существовать протест, и которое недоступно цензуре. Это зона умолчания, да, и иносказания. Умолчание и иносказание, оно вечно, поэтому я бы не сказал, что это последняя зона сопротивления, но это зона самого абстрактного высказывания. Как вам кажется, может такое случиться? Это странное немножко замечание. Дело в том, что существует, конечно, музыка-сатира. Она появилась у Мусорского. Очень, очень умел это делать Шостакович. Я часто использую его музыку для того, чтобы показать смешные, вообще говоря, проявления советских и прочих чиновников. Они очень годятся для того, чтобы... Но смешная музыка, она издевательская. Этого не так много в музыке, вот такого юмора. Потому что музыка – искусство абстрактное. Музыку может обожать и фашист, и гуманист, и кто угодно. Она не воздействует на наши знания. Она не дает нам примеры, значит, жизни, как литература. Она обращается к нашим чувствам, она их истончает. Человек начинает чувствовать прекрасное. Это очень важно. Потому что когда человек не имеет вот этого вот органа, который воспринимает прекрасную эстетику, он ущербен, даже если он очень умен. Если он отрицает культуру и искусство, его остается только пожалеть. И когда Достоевский говорил о том, что красота спасет мир, он имел в виду не красивую женщину, а то, что если человек способен воспринять красоту, он не позволит эту красоту уничтожить. Прекрасный лес, убить восхищающее его животное, разрушить прекрасный город или какое-то здание, или сломать цепь, чтобы сдать ее в утиль, заработать деньги. Нет, вот эта красота спасает мир. Поэтому нужна культура в данном случае. И музыка одно из самых прекрасных искусств. Но сопротивляться как-то власти, было в советское время, когда считали враждебной буржуазной музыкой джаз, с ним боролись. Но это было преувеличение, глупость невежественных властей. На самом деле, джаз не мог никаким образом переменить строй. Сейчас вполне играют джаз, и при Путине или там какую-нибудь современную эстраду, и она никаким образом не угрожает его власти. Но музыка необходима для того, чтобы развивать внутреннее богатство человека. Без нее очень трудно жить. Как Толстой говорил, бойтесь людей, которые не любят музыки. И я с ним согласен. Для вас, как для режиссера и как для композитора, диалог через что сложнее? Ваша аудитория должна быть более насмотрена или более наслушана, если вы с ней говорите на языке кино или на языке музыки? Какой жанр тяжелее для диалога?
наш жанр – это прежде всего… Я же ведь не стал композитором. Я сочиняю музыку к фильмам, к спектаклям это делал по необходимости, потому что я вижу и слышу, как должен звучать спектакль. Не говоря о том, что я, в общем-то, особенно и не придумываю музыку. Я обрабатываю ту музыку, которая мне нравится, которая соответствует моему произведению. Так было и в «Окне в Париж», и «Не думай про белых обезьян» в фильме. Но вообще мы говорим, конечно, на языке литературы. Мы говорим языком, в котором выражаем свои мысли и чувства, и именно язык потом цитируется, он остается на будущее, он влияет на людей в большей степени. Кино все-таки это помимо зрелища, это прежде всего информация словесная. Такие фильмы становятся самыми знаменитыми, долго живут, хотя есть и фильмы впечатления, они доставляют эстетическое удовольствие, как картина в музее, предположим. Но литература потому и является самым главным, вероятно, жанром искусства, что он воздействует воспитательным образом на человека, он формирует личность, хотя многие это отрицают. Формирует, очень, очень сильно формирует. Не говоря о том, что, конечно, если человек обуреваем какими-то пороками, он может быть, вообще говоря, очень начитанным, и это не перевешивает, это просто знание, что называется перевернутый книжный шкаф. Но если у него есть в душе отзыв, отклик на общение с писателем, с человеком, а не просто перечисление каких-то сюжетов, тогда он, конечно, становится мудрее и растет в этом понимании. И мы таких примеров знаем очень много. Я, в общем, про таких людей и рассказываю в Доме культуры. У меня писатели, композиторы, художники, мои герои. И когда люди узнают о них, они делают главный вывод. Человек не так ужасен, как он пытается казаться, когда ты глядишь на современную Россию или на проявление людей малодушных, лишенных совести и принципов. Человек может быть прекрасен, похож на Бога, как творец. Он создает нечто прекрасное, и это то, ради чего стоит жить, чему стоит подражать, и что вдохновляет тебя на будущее. У нас остается буквально несколько минут нашего времени. Кстати, совершенно не заметил, как оно пролетело. Вы знаете, я хочу вернуться к фильму «Окно в Париж». Ну, даже не к самому фильму, а вот так вот вопрос сформулирую. Как вам кажется, вот российскому человеку, нашим с вами согражданам, дорогим и на самом деле любимым горячо, нужно сегодня «Окно в Париж»? И осознает ли, и когда осознает русский человек, что это окно в Париж ему все-таки нужно, встретит ли он замурованную стену с той стороны? Ну, тут несколько, сразу не ответишь. Я должен сказать, что если представить себе, что в реальности появилось где-нибудь в Петербурге или в Москве окно, ведущее в Париж, то пол России бы туда ухнуло. Несмотря на то, что бы они ни говорили. Мечтают, сейчас же закрывают все это, возможность выезжать, а большинство лишены. Да все лишены этой возможности. Вопрос второй, как их примут? Это второй вопрос. Да, Гороховых в «Окне в Париж» еще принимали, хотя, так сказать, и там уже возникали сложности. Надо сказать, что я ведь хотел снять продолжение «Окно в Париж» 20 лет спустя, поэтому я об этом говорил. Но меня лишили новые путинские начальники такой возможности, закрыли этот проект, хотя французы даже давали на него деньги. И это был бы другой портрет общества. Мне иногда говорили: вы хотите повторить успех? Нет. Успех был бы, потому что это совершенно другой портрет, не менее смешной. Я его буду читать, кстати говоря, когда закончу Дом культуры. Я прочту его в этом же формате на своем канале Дом культуры. Познакомлю зрителей, многие которые хотят, с «Окном в Париж» 20 лет спустя. Это будет смешно, хотя жалко, что фильмы так и не появятся. Вот. Но я вам должен сказать, что такое окно всегда необходимо. Особенно для такой страны, как Россия. Не для Америки. Сюда почему-то люди стремятся, как бы ее ни ругали, но едут сюда, при всех недостатках страны. В Россию не едут. В Украину, наверное, поедут, когда закончится война. Я думаю, да, поедут, потому что это будет самая перспективная страна. Там будет некая харизма, которая позволит ей развиваться успешнее, чем все остальные государства. Желаю нашим зрителям побольше открытых окон и напоминаю, что не стоит жить в замурованной келье имени Владимира Путина. Юрий Мамин с нами был. Сегодня очень благодарю вас, Юрий Борисович. Спасибо, что нашли время и стали гостем программы «Вдох-выдох». Спасибо за приглашение. Желаю лучших времен всем моим зрителям и смотрите обязательно Дом культуры. Помогает. Спасибо вам. До встречи. До встречи.
Спасибо и вам, что провели с нами этот час. С вами был Ренат Давлетгильдеев, кинорежиссер Юрий Мамин. Вокруг меня вы видите другие любопытные, интересные видео нашего канала. Обязательно тоже с ними ознакомьтесь. И любите культуру. Она помогает в наши непростые времена. Пока.